Грамп, как ты можешь смотреть эту дрянь? Выключи! Ловко поймал, Гамп. Умеешь играть в пинг-понг? Иди сюда, я тебя научу. Секрет в этой игре прост. Что бы ни случилось, никогда глаз не спускай с шарика. Давай. По какой-то причине пинг-понг давался мне очень легко. Видишь, любой болван может играть. Я стал играть в него все время. Я играл в пинг-понг даже тогда, когда мне не с кем было играть. В госпитале говорили, что тут я как рыба в воде. Что бы это значило? Даже лейтенант Дэн приходил посмотреть, как я играю.